За внуків, за дітей, за нас? Можна допомогу, можна. Я погодитися з вами. Я запитаю, скажіть, за будь ласка, а, <потворює> а що б ви зробили тій людині, яка б бачила вашого внука, якщо він у вас є, або внучку пробачте, значить, пробачте, що я скажу, ми це робили з людьми ви з майданцями, покажіть? запихали банальні значить, ножі і повертали верху. Е, що б зробили ви ті люди? Вітайте вас, знаєте, що я, требу, вибачте, я коли вибачте, коли уважно слухав ваші требування, так? я підпишусь, тому що я казав вам одне, якщо ви мене почули. Я може найбільший більший націоналіст, але тільки не той, який. А той, який за націю свою, за общу Україну, за общу націю. То ви знаєте, що б я зробив як батько, «Так, да? так. я поступив би по ісламським закону. як його наказав. «Вот так. так само, як вони Я вот Між монами говорять. Два слова, два слова. За ваші добрі слова до мене, то трошечки може прислухайтесь до моїх слів. Помиліться, ви ж свої Таращанські. Ми поки не сварилися. Ми не сваримося. У, вас... сваримо. у вас 8 тисяч пенсіонерів. Це велика сила, яка може теж підтримати ваші требування. Ось ви скажуть, 13, це по всьому району. Я вам в цю наразі. Е, слово надає Домашов Микола Сергійович, голова Київської построї. Рады ветераны э, Украины. Будь ласка. Добрый день, дорогие друзья. Так в жизни сложилось. Я никогда не думал, что мне придется вот присутствовать на таком собрании. Тарасить. Я командовал 224-м гвардейским мострелковым балконом в доме И моими шефами был Таращанский район. И я на каждый праздник, на день Победы, на другие, привозил сюда оркестр полковой, привозил сюда своих солдат на стадионе, мы показывали военные игры. И никогда не думал, что вдруг вот так мы все как-то вот начнем ругаться друг с другом, начнем делать какую-то революцию. Я вам скажу больше. Мы все изучали историю. Вы помните, наверное, что до 70-х годов говорили по сравнению с 13-м годом. Вот в 13-м году Россия, в том числе и Украина, занимали первое место в мире в своем развитии. 17-й год нас так далеко откинул, что мы до войны не смогли очухаться после этого. Да и после войны мы догоняли, догоняли Америку и так или не догнали. Вот что дала революция. Я видел две гражданские войны в Афганистане и в Анголе. В Афганистане было два года, и в Анголе полтора года. В Афганистане до сих пор с 79 года идет война. В Анголе закончилось несколько лет назад, три года назад, и то потому, что один из вождей умер. Бороться некому друг с другом было. Вы поймите, гражданская война за месяц не заканчивается. И от изменения сейчас власти, если вы уничтожите и скажете, вот как вы вчера предлагали главе администрации, пиши заявление, да и сегодня предлагаете это. А кто вместо него будет работать? Подождите. Это, вы это вы подождете. Потише, я выступаю, я вас не перебивал. А ветеран, которому 95 лет,

Да, много безобразий. Вы думаете, мне нравится что-то? Мне тоже за боевые действия за три с половиной года 100 гривен всего платят. Я контужен и дважды ранен. Тоже так же. Но не так это дело решается. Это не значит все сломать к чертовой матери и потом попытаться это сделать и можно договориться мирным путем. не надо с Януковичем договориться и дальше. посмотрите, вы, наверное, давно не смотрели в зеркало, какие все злые. Вы так вот. Нельзя так злиться друг на друга. Но ведь пройдет время, вы опять оставитесь соседями, и вы друг другу будете помогать. Давайте все-таки подумаем и сделаем правильно, как ваш выступающий предложил. Все это сделать мирным путем по закону, по тому, который сейчас хотя бы существует. А потом все можно изменить. О, спасибо. Іван Іванович, заступник голови Київської обласної організації Всеукраїнської все, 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 громадської організації інвалідів Союзу Чорнобиль. Дякую. Добрий день, шановні. Хлопці, не, не, не ображайте голова, шановні депутати. Я Не ображайте людей. Я єдине, що прошу, дайте мені ці три хвилиночки, я вам швиденько щось розкажу і не вступайте зі мною у перемовини, бо з усіма я не перекричусь. Ви знаєте, вчора мені аж йокнуло вечором, коли зателефонували близько восьмої години в обладміністрації, сказали, що у відбудеться зібрання. Я спитав, з якого приводу. Сказали про прийняття рішення щодо визволення там затриманих на Майдані, то знаючи, що у Тараші проживає десь близько більше тисячі ліквідаторів евакуйованих. И близко 16 тысяч пострадали в наших этих катастрофы. Я сразу.